В сюжете программы «Вести». Достаточно одного томагавка, если он попадет по Кремлю. Вот дальше что делать? Как только они говорят, мы передаем, снести нахуй Банковую и по Европе нанести удар. После решения Трампа по томагавкам Путин отдал жесткий приказ по Украине. Лавров публично выступил с угрозами в адрес Вашингтона. Любая агрессия против моей страны получит решительный отпор. На этот счет не должно быть никаких сомнений. Путину пора проснуться и принять реальность. Существует риск переноса инфекции на территорию России из-за естественной миграции животных. Заболевание является эндемичным для региона, а заражение людей чаще всего происходит при разделе тушек и употреблении мяса сурков. Жителям Бурятии запрещено употреблять это мясо и внутренности сурков,